Событие года за самую высокую скорость роста в прошлом году. Поздравляем! Спасибо! Merci, merci. Merci. Спасибо. Ah, juste. Merci. Спасибо. C'est notre, personnellement, c'est mon deuxième événement avec Jeunesse. Лично для меня это второе мое событие в Jeunesse. Pour Serge, c'est ton quatrième, je crois. Для Сержа это четвертое, да? Hein? Et je suis très impressionné. И я очень впечатлен. Je suis très heureux Я очень счастлив d'avoir rejoint cette compagnie il y a quelques mois en arrière. тем, что я присоединился к этой компании несколько месяцев назад. C'est une compagnie qui m'impressionne et pourtant je peux vous dire que j'en ai vu des compagnies. Эта компания меня впечатляет, а между тем я гарантирую вам, что я видел немало компаний. C'est une compagnie où je me sens bien. Это компания, где я чувствую себя хорошо. Et c'est une compagnie avec laquelle je vois un grand futur, non seulement pour moi, mais pour mon équipe. И это компания, в которой я вижу большое-большое будущее. Не только для себя, но и для моей команды. J'aime ce qui se passe ici. Я люблю, мне нравится то, что здесь происходит. Ça fait 5 mois maintenant qu'on est là. 5 месяцев уже, как мы здесь. Et je découvre encore les produits. И я еще открываю с продуктом. Même si je les mange depuis 5 mois. Да, даже если я принимаю, пью этот продукт уже 5 месяцев. Et ce que j'ai entendu aujourd'hui m'a encore plus donné envie de les manger et de les utiliser. То, что я увидела, услышала о продукте сегодня, это еще больше дало мне желание, еще больше его употреблять, пить и есть. Donc je suis content de voir le futur que nous avons tous dans ce business. Так вот, я очень доволен, когда вижу, какое будущее у нас у всех есть в этом бизнесе. J'aime les propriétaires de cette compagnie, j'aime leur côté humain. Я люблю владельцев этой компании. Я люблю в них их человечность. J'apprécie beaucoup de voir comment le corporate fonctionne dans ce business. И мне очень нравится наблюдать, как функционирует корпоративная часть управления этой компании, этого бизнеса. Je peux même vous dire que je suis très impressionné. Я даже могу сказать, что это меня очень впечатляет. Donc, так вот, tout va bien. Все хорошо. Et je vous souhaite à tous beaucoup de succès. И я всем вам желаю много успехов. Quelques mots que je partage avec vous aussi. Я несколько слов также хочу сказать вам. Ça rejoint ce que disait Eric. Это присоединяется к тому, что говорил Эрик. Je suis dans cette industrie du network marketing depuis plus de 23 ans. Я в этой индустрии сетевого маркетинга чуть более 23 лет. On a connu les deux côtés, être top leader de compagnie et être propriétaire de compagnie. И мы познали обе стороны дела. Что такое быть владельцами компании, что такое быть топ-дистрибьюторами компании, топ-лидерами. Et on a fait le choix de rejoindre Jeunesse il y a quelques mois parce qu'on a découvert une compagnie comme on n'a jamais vu en 23 ans de carrière. И мы сделали выбор присоединиться к Jeunesse, потому что в лице Jeunesse мы увидели такую компанию, какой другой мы такой не видели за все 23 года. Jeunesse a monté à un niveau tous les points qui font son DNA, son DNK dans le network marketing à un niveau jamais atteint avant par aucune compagnie. Все те пункты ДНК, которые характеризуют эту компанию как сетевую, компания Jeunesse подняла на высочайший уровень, какой никто никогда не достигал в этой индустрии. Et ma sensation, мои ощущения, je veux partager avec vous, которыми я хочу поделиться с вами, c'est qu'en 23 ans, je ne me suis jamais senti avoir autant la possibilité avec une compagnie d'exploser, d'exploiter, de développer mon potentiel de networker. Я хочу вам сказать, что за все 23 года моей карьеры в этой индустрии я никогда еще не чувствовал настолько сильного ощущения, у меня не было никогда, что именно здесь
именно в этой компании возможен полностью взлет, возможно полностью употребление всего потенциала, всей глубины потенциала. Cette compagnie, Эта компания, c'est la plus performante pour les professionnels de notre industrie. она позволяет достигать самых высочайших достижений, как для профессионалов нашей индустрии, Tout comme pour n'importe quel distributeur ici, avec tout ce qu'il y a ici, il peut être plus efficace que nulle part ailleurs. и также для обычного дистрибьютора, который работает здесь, для него все то, что здесь имеется, оно может служить его эффективности, как нигде в другом месте. Et il n'y a jamais eu une compagnie pareille pour permettre aux nouvelles personnes qui n'ont jamais fait avant de network marketing de pouvoir démarrer dans les meilleures conditions et avoir les plus grandes perspectives. Никогда еще ни в одной компании сетевой не было такого, чтобы новичку, который приходит в эту компанию, давался шанс, который приходит в индустрию, который никогда не был в сетевой индустрии, чтобы ему давался такой замечательный шанс стартовать с такими прекрасными возможностями, иметь такие огромные перспективы. Et on est vraiment très excités de participer à ça avec notre équipe et de faire maintenant, de se joindre aux grandes choses qu'on va réaliser avec la compagnie Jeunesse. И мы действительно очень рады, очень воодушевлены тем, что у нас есть возможность влиться в этот бизнес нашими командами, войти в Jeunesse. Perdez pas de temps, démarrez maintenant, mettez-vous dedans, c'est le timing idéal. Не теряйте времени, погружайтесь в бизнес, входите в это с головой именно сейчас. Сейчас самый лучший момент. Alors, Eric et moi, Так вот, Эрик и я, on est des partenaires, мы партнеры. mais on est mariés, hein, je sais plus, on est mariés, on a des femmes, des enfants. Но я вам так скажу, мы женаты. У каждого из нас есть жены, дети. On n'est pas mariés tous les deux, hein. Между нами ничего On нет. n'est pas mariés. Мы не женаты. Nos femmes sont là. Наши жены здесь, в этом зале. Ok. Et, voilà. Окей. Et juste pour rectifier, Просто. on est heureux d'avoir fait Emerald dès le premier mois. Просто чтобы уточнить, De мы notre также démarrage. очень рады, мы счастливы, что мы сделали квалификацию изумрудный директор Emerald с первого же месяца прихода в эту Et ça, компанию. c'est grâce à notre équipe. Merci à notre équipe. И это благодаря нашим командам. Спасибо вам, команды. Merci à nos sponsors. И спасибо нашим спонсорам. Adam Gilmer, Diamond. Адаму Гильмеру, Diamond, приятного директора. Jason Karamanis, Imperial Diamond. И Джейсон Караманис, имперский бриллиант. Et merci aux fondateurs, Randy, Wendy et Scott. И спасибо основателям этой компании, Рэнди, Венди и Скотту. Спасибо большое. Спасибо большое. Пожалуйста, доставайте свои заветные лотерейные билеты. А мы сейчас уже подготовим.